ये हमारे अंदर ने इनके लिए खरीदा है कुछ. Я ее не заказывал, ты заказывал. Так это ты заказывал. Это ты уже, я знаю, что сказал, даже и переводить не надо. Это твои харчи остались. Я свои Мои не остались, я мои. свои ребра бараньи съел, 400 грамм. А рыбу им отдал, да? Да. А что вы их не ели? Вот я их и оставил. Кормите Ясно. котов местных. Ну, значит, коты довольны. अगर मैं चॉकलेट दिखाता हूँ. Зробіть собі, беріть стаканчик. Тільки нас не дуже інстаграм, товар прийшов. Я вот думаю. Машина, стаканчик. Выглядит все очень аппетитно. Робіть, нажимайте на кнопку на екран. Просто пальчиком. І ладно. А ти можна, так? Алло? Да, є. ये जी चॉकलेट है. Ну дивіться, оці всі цукерочки, це йде у вас є свій кондитер, виробляє. टेलीफोन और लाइटर, मोटरसाइकिल. और ये क्या है यहाँ पर? ये दूरबीन है. ये देखिए जी, ये भी चॉकलेट है. ये Так, вона точно 20. ये सब चॉकलेट है. Це для білий шоколад. Це для білий шоколад. मेरे ख्याल में ये सबसे जबरदस्त चॉकलेट यही है. А це йде білий, це йде мікс шоколад. Чорний і білий, всередині йде мікс шоколад. Тут медаль і арахіс. От здесь. Курі, дай мне карточку. Курі, дай мне карточку. Зачем? Я согласна. Сейчас. А я им бесплатную рекламу буду делать. Андрей, купи мне ножик. Нет, такой не принимается. Ножик спрятан с глаза. А? Ваш ножик спрятан с глаза. Никто не увидит. Купи мне какой-нибудь ножик. Какой? Вот так просто. Какой-нибудь.
какой-нибудь я уже не разбираю. Пошли, там зовут нас. Сколько будет 600 и 200, 800? Это сколько долларов получается? 30 долларов. А? 30 долларов. 30? Тема. Где халва? Что вы будете полнить? Добрый. За все крем товар всередині. Так. Тут все шикарно. Хоп. ये यहाँ पे हलाल फूड मिलता है। Двухкратно снимать. Прекрасно. Тут не очень такой. Теперь осталось что у нас? Осталось где-нибудь поесть ходить хорошо. Так это у нас 6 часов, потом 10 часов. А до этого куда мы идем? А могу я сказать, куда я хотел? Нет, это ну, понятное дело, куда бы ты хотел. Это мы все знаем. Вот моему нельзя родственнику, а я вот пью чаек. Ну, определенный. Здесь очень холодно. Из этого нельзя. Только чай. Так, а вообще что? Куда мы идем? Вам надо обязательно с Закитом здесь побывать. Очень такое место шикарное. Правда, здесь холодрыга ужасная. Ага.